А вы знали, что вот здесь, на Данилище озере, если пройти дальше, то можно увидеть, что здесь проход уже невозможен на ту сторону, потому что из Данилища озера вытекает небольшой ручей. Который перетекает потом в водоем Байкал. Красивые здесь места. Крапива вон, человеческий рост. Еще один небольшой пляж на берегу Данилища озера.